у взрослых людей мысли? Интересная актерская работа, ну и мне генеральный сюжет. Можно ли считать, что это фильм про двух людей, которые не досказали друг другу что-то? Да. Правильно ли считать, что они оба неудачники? Одна не могла сказать, что хочет, другой так и не взял на себя ответственность. Нет. А что они сделали? Остался каждый в своем поле личном. Мнение есть у каждого, и именно ваше мнение нам и интересно, поскольку это фестиваль уличного кино. Именно по вашим оценкам мы будем составлять свой собственный рейтинг. А потом, когда во всей стране произойдет голосование, уже будут подсчитаны голоса, и каждый свой голос отдать за какой-то фильм. И в конце, когда будет показана вся череда фильмов, я буду спрашивать, мы с Татьяной будем спрашивать, считаете ли вы, что этот фильм должен занять первое место? И когда мы будем спрашивать на каждый конкретный фильм, вы будете поднимать свой флажок. Итак, давайте порепетируем. Как вы считаете, этот фильм достоин занять первое место? Поднимайте флажки те, кто так считает. Странного понятия о слове флажок. Наши волонтеры, не опускаем, пока я не скажу, наши волонтеры будут считать количество флажков. Волонтеров вы видите в футболках белых. Соответственно, когда они мне кивнут, да-да, мы все подсчитали, тогда только будем опускать флажочки. Потому что мы должны, кто на него правильно ответит, выйдет сюда, таких человеков будет 2, и мы среди них разыграем приз. Итак, это известный советский фильм. Простите, пацаны, вы пролетаете. Не, ну может вы его смотрели. Это всеми нами любимый фильм, ну, мною и остальными 73-летними. В прокате он вызвал огромный успех, но до выхода на экраны ленту этого фильма тормозили до тех пор, пока я не посмотрел Брежнев. Он дал добро, заметив, что все блатные термины из этого кино знает сегодня любой мальчишка. Да, сейчас покажут. Выходи. Джентльмены удачи, и ты выходи. Давайте. Это действительно фильм «Джентльмены удачи». А ты что думал? Нет? Покемон Пикачу? Нет, это не советский фильм. Вообще, сериал «Пикачу-Покемон» начался в 91 году, когда и Советского Союза тоже не было. Так, девчонки, становитесь по разные стороны от меня. Как зовут? Олеся. Светлана. Света, ты боишься? Подходи ближе. Я сегодня не страшный, побрился. Так, Олеся и Света, вам сейчас нужно будет ответить на вопрос. Итак, вопрос номер 2. Такая маленькая предыстория. В этом прекрасном фильме почти у каждого из героев была своя кличка. И сейчас вам придется вспомнить клички, которые носили герои Евгения Леонова, Георгия Вицина и Савелия Крамарова. Олеся такая, ну это единственное, что я знала про фильм «Джентльмены удачи». Света, вспоминай. Вспоминай. Итак, Леонов играл бандита по кличке Доктор. Ну, где-то рядом. Доцент. Хорошо. У Георгия, давайте, Савелия Крамарова как звали? Косой, совершенно верно. И Георгий Вицин. Олеся говорит, его звали? Нет! Это он так в фильме «Кавказская пленница» делал такое, между Никулиным и Рыгуновым. Нет! Давайте этому дедушке так бесплатно путешествовать по миру, да? Кто бы так хотел? Не платите за эти сумасшедшие самолеты, поезда, пароходы. Так, друзья, ну, понравился этот фильм нам с вами? Поднимайте флажки. Лес рук. Лес рук, да, очень содержательный фильм, мне кажется, правда, да. Ну и финал, возможно, было предположить, что так и закончится. Итак, но мы продолжаем, дорогие друзья, разыгрывать подарки от нашего спонсора Теле2. Вы готовы?
Мне кажется, вы сейчас уснете, так вальяжно все улеглись на этих пуфах, что я даже позавидовала вам. Мы-то стоим уже который час. Так, ну и первый вопрос. Первый вопрос и предыстория. Сценарий этого фильма должен был по замыслу режиссера носить название «Шурик в горах» и состоять из 2 новелл. Но по сложившимся обстоятельствам фильму дали название одной из них. А вторая новелла называется «Снежный человек и другие». Какой же это фильм? «Кавказская пленница», совершенно верно. Вот очень громко здесь вот эти две, эта парочка кричала. Одна из вас, бегите ко мне. Да вы молодец. Как, вы еще полгода будете решать? Давай, иди сюда. Как зовут тебя? Лиза. Лиза, очень приятно. Поддержите Лизу. Так, идем дальше. Второй вопрос. Только, друзья, давайте тоже поднятием флажка, хорошо, не выкриками. И слушаем вопрос до конца. В «Кавказской пленнице» одну из главных ролей отдали человеку, который работал в московском цирке на Цветном Бурвале. Кто это? Нет, нет, нет. И все сложные трюки выполнял на ура, без помощи дублера. О ком идет речь? Правильно, Наталья Варлей. Там кто сказал? Девушка в розовом шарфике сказала.